три. Виктор Драгунский, заколдованная Недавно мы гуляли во дворе. Аленка, Мишка и я. Вдруг во двор въехал грузовик а на нем лежит елка. Мы побежали за машиной. Вот она подъехала к дому управления, остановилась и совет нашим Стали елку выгружать, они кричали друг на друга. Легче! Давай заноси! Правее! Левее! «Станови ее на попа! Легче, а то весь шприц обломаешь!» И когда выгрызли, Сафер сказал, «Теперь надо эту елку заактировать!» И ушел. Мы остановились возле елки. Она лежала большая, мохнатая. А мы стояли, как дураки, и улыбались. Потом Ален, Аленка взялась за одну веточку и сказала, Смотрите, а елка, она а елки елке висят. сыски. Это она неправильно сказала. Мы с Мишкой так и покатились с сос. Потом Мишка стал смеяться громче, ну чтобы меня пересмеять. Ну а я немножко поднажал, чтобы он не думал, что я сдаюсь. Мишка держался руками за живот, ему было очень больно и кричал. Ой, урод смеха! Сыски! А я, конечно, же. Пять лет девчонки! А она сыски! я схватил горсть снега и стал прикладывать его себе к колбу. Как будто у меня началось уж воспаление мозга. И я сошел с ума. Я рад. Девчонки, пять лет! Скоро замуж выдавать! Она сыски! У Аленки нижняя губа скривилась. Так что полезла за ухо. Я неправильно сказал. У меня зуб вылез. Я хочу стать сыски. А у меня посвистывает циски, Миша сказал, это не видали. У нее зуб вывалился. У меня целых три вывалились. Да, два шатаются. А все равно говорю правильно. Вот слухай, слушай. Хыхки. Что? Правда здорово? Хыхки. Вот так у меня легко выходит. Хыхки. Я даже петь могу. Ох, хихонечка зеленая боюсь у я. Но ну, Аленка так закричит. Одна громче нас. Неправильно! Ура! Ты говоришь хышки, а надо «сыски»!» Мишка, а Мишка именно что не надо. Сыски, а надо хырки. И оба, давай, ребят, только и слышно. Хы, сыски, хырки, сыски. Я шел домой. И все думал. Чего они спорили, раз оба не правы? Ведь это очень простое слово. Я остановился и там сказал. Никакие не сыски, никакие не футки. А просто и ясно. Фывки. Вот и все.